попасть с песней в десяточку для нас, уличных музыкантов, это значит не остаться голодным, друзья. Понимаете? То есть обычно шерстишь весь интернет, проверяешь, перепроверяешь, и в итоге все равно можешь промахнуться. Но только не здесь, не на острове Свободы. У Советского Союза и Кубы одна история, москвичи, Лада, не дадут соврать. И многие песни просто на слуху. Поэтому мы решили выучить сразу две. Первая про любовь к Че Геваре и революции, а вторая про любовь к девушке из Гуантанамо. Проверять не будем, сразу поем вместе. Тобою здесь дышит сам ветер, команданте Че Гевара. Об этом поется в песне. Об этом кричат стены домов, площади, ну и сувенирные рынки Гаваны. Че Гевара давно уже мировая суперзвезда. Его силуэт в беретке с волевым взглядом здесь повсюду. Вот, не знаю, мне одному кажется, что он как-то потускнел. Взгляд, имею в виду. Не нравится команданте новый ветер перемен? Не нравится. Взрыв мозга. Я уже начинаю привыкать, что здесь на Кубе все не так, как мы привыкли. Обычно мы поем для местных, только для местных. Но здесь, на родине, рома, сигары и Хемингуэя, все по-другому, ребят. У островитян нет денег, и вряд ли они нам что-то подкинут. Остается зарабатывать на туристах. La puso cerca el león huerte, aquí se clere la clara, entre nebo transparencia, da tu carida presencia, comandante Che Guevara, da tu carida presencia, comandante Che Guevara. Смотри, что сделал. Такой положил типа монетку для вида. Пусто в шляпе. Вот они. Это китайцы, кстати. Sincero, de donde crece la palma, yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma, y antes de morir me quiero echar mis versos del alma, y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Guantanamera, Guaino, Guantanamera, Guantanamera, Guaino, Guantanamera. Окей, ребят, с вами весело, конечно, но нет денег, что делать? Двигаемся дальше. Ребят, целый день могут петь, ничего не заработать. Неужели так везде?